Ну все, ребята, я побускался со своим и семейством и буду отправляться в путь, дорогу, да, ребята? Отпускаете папу? Да. Да или нет? Да. А скучать будете? Да. Не будешь скучать? Для чего? На самом деле мы были. Ну папа вам будет звонить по Вайберу. Донька немножко приболела, но я буду звонить, узнавать. Все, ребят. Пока. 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 Алинка, пока. Ребята, я также и попрощался вот с такой прекрасной и с собакой Лаймой. Мы ее только вчера взяли из приюта. У нас до этого был и щенок. Он пожил 3 недели и умер от укуса клеща. И чтобы как-то сгладить свою и печаль, вот мы взяли такую красавицу собаку. Ее звали Коровка, но мы ее переименовали в Лайму. И если кто знает, как ее называется эта и порода, она больше всего ближе к охотничьей породе, потому что мы отпускаем, вот она бегает. Тут видите, какая красавица собака Лайма. Повернись. Она так уже мне и понравилась, я уже к ней такие привык, она как гончая. Ну все, ребята, встретимся с вами дальше. Видите, какая хорошая. Облизывает мои руки. Хорошая собака. Вот. Все. То я поеду уже, да. Все, пока. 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 Всем привет, меня зовут Дима, я живу и работаю в городе Пинске, это Республика Беларусь. Почему именно говорю Республика Беларусь? Потому что есть город Пинск, также в такой стране прекрасной Эстонии. Ну а мы вместе с вами дальше продолжаем путешествие по печному миру. И сегодня мы отправимся впервые практически за 4 года и в поездку, поедем мы в Ашмяны, нас пригласили. Вот. Мы уже и загрузились, Эдик уже ждет меня, пока я там побускался и со своими. Взяли часть инструмента, вот, такое самое необходимое, основное. Ну, в принципе, практически все, что нам надо было. Также взяли красивую такую деревянную полочку, а какая будет эта деревянная полочка красивая, вы увидите чуть позже. Немножко пришлось с полочкой и поработать, так как мы в нашем Пинске уже и привыкли, что прежде чем ее монтировать на камин, ее привозят не покрашенную, мы ее смотрим, или она и подходит по размерам, совпадают ли все углы и плоскости на задние стенки. Если все и совпадает, мы туда отправляем ее на покраску, и после покраски уже привозим и монтируем дальше. В этом случае это и сделали мы впервые. Уже сделали нам готовую полочку, только не вырезали отверстие под трубу. Это мы сделаем сами. Немножко удлинили тоже, потому что может и по плоскости стены где-то прыгать. Вот. Ну и решили так выехать, ребята, посмотреть мир, ну, на людей посмотреть и себя и показать, как говорится в сказке. Ну что, ребят, потихоньку поехали. Уже Лайма, если слышно, уже гавкает, со мной прощается. Она ко мне привыкла, и я к ней привык. Вот. Побусился и с детишками. Детишки, вам привет от папы. Мы поедем. Все. До скорой встречи. Ребята, на трассу М10 уже вечереет. Нам скоро надо будет уже проезжать, сейчас будем проезжать Барановичи. Барановичи, там есть такой мост, будем поворачивать на Новогрудок. Я еще в этом городе не был.
приехал вот этот домик, в котором будем делать что-то плохо отсвечивает. Ну что, пойдемте, посмотрим, как нас встретят. Мы уже прибыли, нас вчера хорошо встретили, мы быстро уже и поносили инструменты в дом. Вот наша машинка, на которой мы вчера привезли нашу деревянную полочку. Давайте уже пойдем в дом, покажу, что мы там будем делать. Вот. Получается, мы приехали из Пинска в Ашмян, это получается 323 километра. Будем делать такой каминчик, вот, в нашем стиле ДК. Вот, стиль такой будет у нас называться ДК. Тут будет вместо арочки такая вот перемычка со снятыми фасками. Вот. Ну и давайте долго интригу держать не будем, покажу нашу деревянную полочку. Мы вчера ее распаковали, она была упакована в стрейч-пленку, но вчера был дождь, и я боялся, чтобы она не намокла, и не оставлять ее на ночь. Мы вот сняли, если где-то, может, где-то в поры или в отверстие попала влага, чтобы полочка за ночь не разбухла, мы ее сняли. Вот такая красавица полочка под такую деревянную кухню. В принципе, с цвета мы угадали. Вот здесь тоже такие красивые ромбы идут. Вот как видите, ребят. Все тоже в стиле ДК. Тоже как мы делаем такие вот колбаски скругленные. Все. Ну, вот так у нас, ребят, получается. Давайте посмотрим, что там делает Эдик. Он делает колбаски, потросит. Всем привет! Вот. Будем делать с витебского кирпича, тоже в таком стиле. Попробуем, как он, ребята. Ну, вы, в принципе, знаете, вы же русскую печку видели, как она точится и вытачивается. И получается, здесь в Ашмянах практически ничего нету по печному. И мы это все и заказали в печном центре. Заказчики обратились к нам, сказали все, что они и хотят. Я все и почитал, отправил и заявку на печной центр, сказал, куда привезти. Сюда ребята привезли кирпич, арматуру, глину, даже ребята цемент привезли. Все, в принципе, они это нам доставили. Ребята, Александру и Сергею, вам спасибо, что привезли. Также с Гродно привезли дверцу. Вот. Я чуть попозже вам ее покажу и знакомлю с ней. Это получается все Таша билд русского производства. Вот. Также будем классно глину Универсал Плюс, глина серого цвета. Так, здесь вот такой, ребят, будет стоять камин. Немножко здесь вот ошиблись с размерами, ну или не делали под наш проект, а уже как бы я сделал проект, а уже фундамент был сдвинут. Будем делать без подвода внешнего воздуха, но прежде чем как бы делать, мы сделаем камин, его готовим, если горение будет происходить нормально, мы так оставим, а если нет, то здесь, получается, идет вент-канал, мы сделаем отверстие, вывезем гофру в короб, чтобы, получается, уже сюда и поддавался воздух для горения камина. Но я смотрю, что зал здесь и большой, двери рядом, там есть котельная, кухня и санузел. Если что, браться воздух будет оттуда. Ну что, ребят, долго говорить не будем, все в процессе, смотрим. Вот. Еще, ребят, хотел сказать, для нас такой будет интересный опыт, именно как экзамен, как мы технически готовы к поездкам в командировке. Все ли мы технически и продумаем все детали, начиная от проекта и заканчивая маленьким болтиком, что все у нас приехали, сделали и уехали. Мы, как я уже говорил, впервые практически за 4 года выехали в командировку, а в основном мы работали в финских окрестностях. Ну что, ребят, что будет дальше, смотрим. Первый кирпич на ашмянской земле. Мы его смачиваем, как обычно. Будем класть первый ряд на раствор. Немножко здесь крупноватый такой и песок, придется сына хозяина, клиента этого дома просить, чтобы нам помог сеять песочек, потому что мы с ним замучаемся. Так. Первый ряд мы вставляем, чтобы было все красиво, аккуратно. А эти тем временем пока вырезают на улице колбаски. А я тут ерундой занимаюсь. Ну как сказать, ерундой.
Так видите, что получается, да? Как я и говорил, будет там немножко что-то мешать. Но ничего, мы с вами, ребята, крепкие духом, справимся. Так. Теперь немножко шанс снега. Пойдем. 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 Не было. Взяли. Хорошо. Так, можем быть. Молодцы, здесь больше. Ребята, мы решили тут залить бетоном, потому что кирпичи где-то и внутренние и выступают. Это, в принципе, так и надежнее и крепче будет, а как мы здесь уже выступили где-то на 6 сантиметров, сместились от фундамента, и чтобы уже хорошо зафиксировать тыльную стенку кирпича, мы уже зальем ее и бетоном. В принципе, и нам так проще будет, и сэкономим это кирпичей, ну, штук 70-80. Вот, на эту площадь. В принципе, так у нас, ребят, получается. А Эдик пока вытащивает кирпичи, я выставил первый ряд. Работаем дальше. Продолжаем нашу работу. Сегодня среда. Что мы сделали за эти, так сказать, 2 дня только. Сегодня вот 3-й день. Вот, я вот доложил вот это чуть-чуть чада кирпича. Это получается штук 5. Сделал и уж раскладку на следующий ряд. Мы с Эдиком и уж разместили, подготовили кирпичи на перемычку, их облезли. Сейчас я буду с них снимать фаску. Вот, и уже готовить под перемычку. Сейчас я заложу еще этот ряд кирпича. Также мы засыпали все это дело щебнем, чтобы сэкономить кирпич. Вот, и для нас так быстрее будет. Мы еще зальем стяжку, заармируем, чтобы все было и надежно. Также сделали вот такие вот выемки. Справа, слева, сверху будет такая красивая арочка идти, чтобы все смотрелось довольно-таки эффектно. Кирпич физически тоже хорошо вытачивается. Ну, в принципе, как вы и видели, это мы делали на жесткой печи. Ну что, ребят, вот еще хотел показать сам раствор. Песок идет крупный. Крупный, мы его просеиваем. Но это как и обычно в Минской области. Трудно и найти, как и в Гродненской, карьерный песочек. Вот, ну, в принципе, ложится он нормально. Ребята с Минска, с печного центра, также нам доставили вот такой типа серый порошок. Вот он, типа как цемент. Очень жирная получается эта глина, этот порошок. Мы делали 3 части песка и 1 часть глины. Вот, ну, в принципе, как видите сами, швы получаются нормальные, хорошие. Вот такие шовчики получаются. Ну все, ребята, не буду долго говорить, продолжаем работать.
какой-то старенький такой дуда. Сейчас может лет 50, 60. А он такой молодой. Точки тонкие, вообще классно. Там, наверное, чисто. О, дык, пальцы. Показываешь, да? Нормально там пошло, да? Нормально. Сегодня среда, третий день. Мы сегодня уже заканчиваем на сегодня нашу работу. Вот. Что мы сделали? Вот, положили только ряд кирпича, прикрыли первым рядом на уголке, еще потом досыпем щебнем. Получается, здесь еще у нас будет отступать где-то на 3 сантиметра. Вот, и то же самое сделаем здесь. Здесь я уже сделал. Сюда будет заливаться стяжка. Будем ее армировать вот такой сеточкой. Эдик уже домывает. Вот так вот. Ребята, получается, это немножко подальше отойду, потому что здесь маловато немножко места для движения. Вот, видите, Эдик подвинулся. Видите, как становится четненько, идеально. Не отступая по проекту. И еще у нас случилась сегодня такая проблема. Вот, технический момент. Почему-то быстро вышли из строя щетки. 3 недели назад мы меняли, вот, получается, только немножко мы совсем поработали. Вот, ребята, сейчас включится свет. Вот, видите, немножко якорь какой-то и непонятный.
Если кто знает, пишите в комментариях. Может быть, те щетки они не отстрелили и, получается, уже протерлась до самого основания та щетка и немножко попортила якорь мне. Вот, и получается такой немножко неприятный момент. Но у нас для этого дела есть еще две болгарки Makita. Но это болгарка у нас особая, так как тут есть регулировка оборотов хода для более легкого полирования наждачкой кирпича. На этом, ребята, буду заканчивать свое такое трехдневное краткое видео о нашей командировке в Ашмянах. Ашмян — это маленький приграничный городок. Всех женщин с наступающим 8 марта желаю счастья, любви, добра и благополучия, чтобы вы весело и счастливо отпраздновали этот день. Ну, а я передаю также и поздравления своей жене и дочке. Скоро встретимся. Все, пока. На этом, ребята, мы заканчиваем краткое видео. Всем спасибо за просмотр. Не забывайте ставить такие красивые лайки. Подписывайтесь на мой канал. Все, всем пока и до новых встреч. До свидания.